Да, вам не показалось, после этого лечения вы навсегда забудете о кашле или бронхите. Мы все не любим простуду и кашель, хотя и считаем их довольно незначительными недугами. Однако, если вы вовремя не придадите им значения и не начнете лечение, они могут превратиться в весьма раздражающее и опасное заболевание. Наиболее раздражающим является сухой кашель. Он заставляет чувствовать нас крайне некомфортно. Этот кашель не сопровождается выделением мокроты или слизи. Он раздирает горло и вызывает раздражение. Чем больше вы кашляете, тем больше хочется кашлять еще. После такого кашля в горле ощущается усталость, появляется одышка. Горлу требуется успокоение, чтобы исчезли негативные эффекты кашля. Наверное, вы заметили, что сразу после начала простуды ваш кашель влажный, но через пару дней он становится сухим. Считается, что кашель связан с воспалением дыхательных путей. Дорогие родители, задайте себе вопрос, правильно ли вы подходите к лечению кашля у ваших детей. Каждый раз, когда ваш ребенок простужается, вы идете в аптеку и покупаете очередной лучший сироп от кашля. Так вот, дорогие мамы и папы, вам следует знать, что большинство подобных сиропов просто подавляет передачу головному мозгу сигнала, который запускает кашель. Делается это при помощи веществ, которые содержатся почти в каждом таком средстве от кашля. Эти вещества подавляют сигнал, который идет к мозгу и провоцирует кашель. Побочными эффектами этих веществ являются сонливость, головные боли и повышение частоты сердцебиения. Итак, с сегодняшнего дня забудьте про все эти сиропы от кашля, потому как мы покажем вам, как приготовить домашнее, натуральное и крайне эффективное средство от кашля. Для этого вам понадобится 250 мл молока, 1 столовая ложка сливочного масла, 1 столовая ложка меда, 1/4 чайной ложки пищевой соды, 1 яичный желток. Приготовление. Доведите молоко до кипения и дайте ему немного остыть. Добавьте масло и мед и как следует перемешайте. Затем добавьте пищевую соду и яичный желток и снова как следует перемешайте. Способ применения. Для получения максимального результата вам следует употреблять это лекарство в течение 5 дней перед сном. Вы также можете пить это домашнее лекарство дважды в день, половину утром, половину вечером. Будьте здоровы! Если вам понравилось видео, пожалуйста, поставьте лайк и поделитесь с друзьями. Если хотите больше рецептов и советов, подпишитесь на канал.